Что же до победоносных тюрок, то, выдворив жужжаний авар за Волгу, они установили свою власть на обширных пространствах, раскинувшихся от Каспийского моря и аж до Тихого океана. Таким образом, родилась одна из крупнейших в мировой истории держав – тюркский каганат. Вот он, перед вами на карте. Оцените его размеры, пожалуйста. Кстати, еще один нюанс. Видите? Я специально отметил красным цветом государственные границы современного Казахстана. Для него упомянутый выше тюркский каганат все равно, что для нас, украинцев, Русь. А теперь вспомните, как несколько лет назад арашистский недоцарь Владимир Путин отказал казахам в истоках государственности. Но не было ее у вас никогда. Что тут сказать? Ну идиот, если в двух словах. Впрочем, это пускай больше волнует президента Такаева.